Друзья, ассаламу алейкум. Вот это все до. А сейчас я вам покажу после. Идем к завершению. Сегодняшний день проделано очень много работы. Все мы завершили здесь. Практически здесь ничего не осталось делать. Завершили укладку ламината, натяжной потолок. Полностью все малярные работы мы завершили. Установили тоже дверь в спальню, доборы, наличники. Я думаю, пару дней мы уже планируем выйти с этого объекта. Если вы хотите узнать стоимость ремонта, напишите слово «расчет» в комментариях.